Вот, проверяем камин, как он работает. Еще, конечно, я еще не закончил, но уже идем. Еще осталось красный кирпич доложить. Внутрянка уже готова. Вот затопил, проверяю, как работает. Самое главное, чтобы работал. Тяга была, задымления никакого не было, здесь никаких выходов не было. Вот все работает, все аккуратненько, все чистенько. Вот, смотрите, как работает, как горит. Просто завораживает. Вот так он у нас выглядит. Вот. Сами убедитесь, какой у нас получился камин. Ну, доделаю уже до конца, тогда вам все покажу уже, как он выглядит. Еще, конечно, отделка его будет плиткой. Будет огонь просто, а не камин. Как все хорошо работает. Вот, дверку прикрываем, поддувальную открываем, закрываем. И теперь смотрите, как он начинает работать с поддувальной. Смотрите, какой огонь. Прикрываем, огонь убавляется. Все работает ровненько, аккуратненько. Все четко. Все хорошо. И стекло чистое. Никакой сажи на нем нет. Вот он сырой. Я его на сырым растаплю, всегда проверяю, как он работает. Потому что некоторые печники говорят, пусть просохнет, будет хорошо работать. Нет. Если он будет работать, он будет и на мокрую работать. Только, конечно, его надо потихонечку, чтобы просушить. Ну, так, не верьте никому, что там, если он дымит, он мокрый, он просушится, он будет потом работать. Ничего потом не будет работать. Все будет еще хуже. Не верьте, не будьте дураками. Проверяйте все сразу. И разжигайте дровами. Все, чтобы проверить. Никакие там бумажечки чуть-чуть развели, проверили.